Те, кто знакомы с работой нашей компании, знают, что в прошлом году у нас появился такой продукт, как декоративные камины. Это портал для вставки электрокамина, который мы дополнили внутренним коробом. Дальше поставили туда свечи, ну и продаем как самостоятельный продукт. В этом году мы решили не останавливаться на достигнутом и пойти немного дальше. Мы добавили в него керамический обогреватель. И можно было бы на этом остановиться, потому что получился сам по себе законченный продукт самостоятельный. Он не только про впечатление тепла и уюта, но теперь реально греет и душу, и тело. Но я хотел бы остановиться и сказать пару слов о самом керамическом обогревателе. В принципе, его действие интересен тем, что он обогревает на 20% банальной теплопередачей, а на 80% он обогревает инфракрасным излучением. И этот обогреватель находился полгода на исследовании в Белорусской академии наук. И по результатам этого исследования сделали выводы, что он благоприятно действует на людей, страдающих заболеванием крови, а также костными, те, кто страдают костными заболеваниями. И в данном случае это уже другая история. Кроме того, этот обогреватель потребляет всего лишь 350 Вт. Это практически в 4 раза меньше, чем обычный обогреватель. У этого обогревателя нет электротехнической части, которая бы могла бы выйти из строя. В самом обогревателе и его нагревательным элементом является углерод. В течение целой недели этот обогреватель держали во влажной среде, потом включили, и он по-прежнему работает. Этот обогреватель не сжигает кислород, что тоже очень важно, согласитесь. И в итоге мы получили прекрасный продукт, который является не только хорошим атрибутом для праздника, но и согреет вас в ненастную холодную погоду. А впереди у нас сезон отключения отопления, поэтому или включения отопления, что будет правильно, потому что у нас наступила осень и мы идем к зиме. Поэтому будут 1-2 недели, когда в наших домах будет у кого прохладно, у кого холодно. Ну и почему бы не подумать о том, чтобы такой обогреватель или такой камин поставить в своем офисе, в своем кабинете и получить совсем другое настроение. Согласитесь, это вещь замечательная. Поэтому заходите на наш сайт, звоните нам, мы вам с удовольствием продадим такой прекрасный продукт, который у нас получился в этом году. Всего хорошего, тепла и уюта. До свидания.